Всем привет! Сегодня мы направляемся в фавелы. Хочу немного вам рассказать. Фавелы в Бразилии организовываются, скажем, незаконно. Государство их не контролирует. А контролируют их большие дяди-боссы. Вот мы сегодня направляемся в фавелу под названием Немецкая. Местные жители называют всех людей с белой кожей, белыми волосами немцами. Поэтому те трущобы, в которые мы сейчас направляемся, их хозяин, так сказать, босс мафии местной, он светлым. Поэтому они называются городом немцев. Вести себя в фавелах нужно предельно аккуратно. Желательно, чтобы вы были с местным проводником. Сегодня мы идем с нашим хозяином, у него там какие-то дела, а мы так за компанию. Мы сейчас находимся в районе Централ. Это как центр центра. Из всех центральных районов это самый опасный район. Он находится вокруг станции поездов, расходящихся из центра города в районы и в загородные районы Рио-де-Жанейро. Соответственно, здесь трутся всякие неприятные личности, частенько приезжие, бедные, ну, в принципе, как, наверное, вокруг любого вокзала. Но сюда даже не рекомендуют ходить туристам, потому что здесь вырубают мобильные телефоны, камеры, грабят и так далее. Но мы сегодня не одни, поэтому мы не боимся. Вперед! Мы на центральной станции Рио-де-Жанейро. Вот так выглядят вагоны изнутри, кондиционированное, чистое. Все очень даже приятно. Около фуникулера. Этим видом транспорта пользуются местные, чтобы добраться домой. Это не для туристов. So we come back here? Yes. Считается, что до 20% населения Рио-де-Жанейро живет в таких фавелах. Это одна из самых крупных фавел. Первое впечатление — это любой клочок земли используется под что-то. Дом, стоянка, дорога, ступеньки. Ничего не пустует. Ничего не пустует. И сколько глаз видит, да, практически до горизонта тянутся холмы, покрытые домами характерного красного цвета кирпич и красного цвета крыши. Такие себе городские джунгли, но невысокие. Что интересно, воду им подают только ночью, у них днем нет воды. Питьевой воды у них тоже нет. За электричество и все коммунальные услуги они не платят. Поэтому на каждом доме сверху обязательно стоит синий бак, который собирается вода ночью для дневного использования. Причем, как говорит наш хозяин апартаментов, где мы живем, то в каждом доме обязательно стоит большой телевизор, спутниковое телевидение, у всех есть машины, нормальная работа в городе. То есть, в принципе, они нормальные люди, просто они живут в таком районе. Вообще, конечно, интересное зрелище, такой урбанистичный вид и ни на что не похожий, наверное, районы. Мы находимся в центре фавелы город немца. Только что приехали на вот это вот
канатной дороги. Что самое интересное, 4 года назад здесь было очень опасно, здесь не существовало канатной дороги сюда, здесь не существовало вот этой полицейской станции за моей спиной. И самое интересное, что на ее месте был дом босса всех этих фавел, так называемого немца. То есть полиция пришла и решила показать всем, что они здесь главные теперь, разрушив его дом и построив станцию именно на этом месте. Вот такая история. Единственная проблема фавел – это трафик. Трафик наркотиков. Отсюда они расплываются по всему городу, особенно в богатые районы. И, как говорит наш хозяин, даже богатые люди спонсируют местные фавелы для того, чтобы продолжать вот это беззаконие. Хотя, по его же словам, люди здесь не принимают наркотики. Для них это слишком дорого. В этом маленьком домике, который за моей спиной, может спать до 6-7 человек одновременно. Представляете себе, как им тесно там. Но тем не менее они здесь живут. Для того, чтобы иметь возможность построить дом, вам необходимо найти главу фавелы и договориться с ним о разрешении на постройку, потому что никаких официальных документов, никакого права на владение землей или недвижимостью здесь нет. Ты просто строишь и просто живешь. Часто дома передаются из поколения в поколение, от отца к сыну и так далее. Как правило, чтобы построиться на этой территории, у вас должны быть какие-то знакомые или связи, которые за вас поручатся. Просто так очень сложно впихнуться в эти клочки земли, потому что все очень расписано и уже отдано кому-то вперед, наверное. Ну да, за счет этого очень такое социализированное общество, то есть все живут отдельными группами, своими сообществами, все друг друга знают, и, соответственно, да, незнакомцу сюда вклиниться достаточно сложно. Каждая фавела, даже существующая в Рио, относится к определенному региону Бразилии, то есть в эту фавелу приезжают с севера, в эту с юга люди в основном, здесь живут северо-западцы и так далее. За моей спиной вы можете видеть кучу мусора, их очень часто можно встретить в фавелах. Вывозятся они всего лишь один раз в неделю. И это является большой проблемой, когда начинается сезон дождей, вот это все смывается по склону вниз. Мы покидаем фавелы немца. Всем спасибо, кто был с нами. Встретимся с вами в Рио-де-Жанейро. Друзья, не забывайте подписываться на наш канал, а также ищите нас в социальных сетях по хэштегу WeTravelIn.